Так, Степан, что мы будем сегодня готовить? Сегодня мы будем готовить фруктовую тарелку. Это у нас понадобятся фрукты, тарелка, нож. Кстати, о ножах. Фирма Солингер выпускает отличные ножи, которые подходят не только для нарезки фруктов, но и врагов. Шутка! Он должен, соответствовать... Он должен соответствовать определенным стандартам качества. Поинтересуйтесь страной производителя борца. Как правило, продавцы из Англии, Италии, Франции этим вообще не занимаются. Поэтому продавцов стоит выбирать из южных уголков нашей страны. Обратите внимание на внешний вид продавца. В на упаковке написано Армани, Дольче Габана, Кевин Глянь. Знаете, это правильный выбор. И последнего. У каждого уважающего себя продавца рядом с точкой стоит служебный автомобиль, в котором спит его коллега. Что ж, подойдите к арбузу с правой стороны. Запомните, главное правило. Никогда, никогда не заходите в зеленую клетку с арбузами без провождения продавца. Не пытайтесь арбузы кормить ягодой. Ягоду не удивишь ягодой. Шутка. Не следует арбузы со вспышкой. Яркий свет вспышки может разбудить коллегу продавца. И арбузы смогут